Здравствуйте, ребята, мы сегодня снимаем видео для проходимца. 650 обороты, масло горит, даю газу. Обороты 2500. Обороты 2500, масло тогда начинает пропадать, как-то реагировать. Вот сейчас типа холостые, чуть даешь газу, звук. Скорость 44-я передача, масло горит. Это условные, не холостые, а вот так вот в меру для поддержания он начинает шелестеть. Обороты 2500. Звук страшный, конечно. Мне что-то говорит про вкладыш. Когда я даю газу, масло загорается. Отпускаю газ, масло немножко гаснет. Нет, датчик не сломался. Я думаю, что вкладыш на каком-то из шатунов. Ну, то, что мне кажется. Мы слушали звук двигателя. Он такое ощущение, что на первых цилиндрах. Те, которые расположены максимально спереди. Так, ну, вот так на теплую он работает. Звук мы мерили, где-то вот там вот звук идет. Ну, аускультацией. В целом работает.